Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня у нас 6-й день пребывания на Волге. И сегодня я полностью посвящу сегодняшний день, сегодняшнее утро ловле судака с берега на джиг. Ну что, отходим? Отходим. Отдать концы. Есть отдать концы! Здесь вот рядом с этими корягами 6-метровая яма. Вот именно здесь Александр поймал судака на 2-300. Именно эта вот резина почему-то больше всего нравится судаку. Нам улыбнулась удача. Вот небольшого судачка поймали. Хорошая, русловая, чистая, чистейшей воды щука. Вот такая зубастая. 1935. Я оголил крючки, двойник оголил. И вот два двойника на 100%, ну здесь сорваться было ему бесполезно. В век компьютерных технологий особенно важно периодически отрываться от работы и привычных развлечений, чтобы окунуться в красоту и чистоту природы. Рыболовно-охотничья база у Михалыча размещена в регионе, где сохранились вековые традиции охоты и рыбалки. И если вы любитель уединенного лова или владеете охотничьим искусством, добро пожаловать! Мы находимся на острове, полностью окруженном водами красавицы Волги. Вы оцените преимущества расположения и открывающиеся возможности. К вашим услугам комфортные номера 4 категорий – стандарт, полулюкс, люкс и VIP. Позволят выбрать наиболее подходящее для вас размещение, где сможете отдохнуть после удачной рыбалки или трофейной охоты.